7 квітня на шахті номер 8 Патем Газика запущено у роботу 16-й південний виямковий штрек, який було прийнято у роботу комісією підприємства та ВГРЗ. Спустившись до шахти, наша знімальна група поступово наближалась до нового штреку. На даному моменті ми бачимо, що це привод конвейера, встановлено, згодом інвестпрограмі, нова протипожарна установка ВПКБ. Так же самое огнетушители, все в порядке. Монтаж штрека производился во время вынужденного простоя, людьми, дежурившими на шахте, двумя слесарями и ответственным лицом, которые с ними набирали став в течение двух месяцев. Переезд бригада осуществила в течение двух суток, двух смен со всем своим материалом. Поставки, как вы видели, когда мы проходили лесной склад, Выполняются в полном объеме, лесной склад ни в чем не нуждаются. Как я вам говорил заранее до этого, что работают в опасной зоне, ожидается большой приток воды. Надеемся, конечно, что его не будет. Поэтому по поводу лесных материалов должно быть в первую очередь обеспечение. Дальше мы с вами пройдемся, покажем аварийный запас, неприкосновенный на случай прорыва воды. Что можно еще сказать? Бригада Захарова сразу включилась в работу, опережают уже свои плановые показатели, никаких проблем нема, оборудование работает как часики, привод конвейера полностью укомплектован, система безопасности, тросики, решетки. при приемке штрека можно сказать, что прошли на отлично, так как готовились к криворочной комиссии. Поэтому к этому вопросу вся шахта подошла ответственно. Можно отдельно, конечно, озвучить службу механика Голуба Виталия Григорьевича, который жестко держал это дело на контроле по поводу приемки штрека. Также служба начальника ПВС, обеспечение противопожарными средствами и Роман Артуровича Зимененко, который также самое контролировал эти процессы. На данный момент крепильщики 4 разряда занимаются перекреплением главного восточного откаточного штрека. Выполняют работу заслуженный ветеран ГОКа Чуприна Василий Григорьевич, имеющий более 40 лет подземного стажа. Их задача на данный момент перекрепить задавленный участок. По заявкам горных мастеров мы уже не в габарите. Начинаются цепляться электровозы при электровозной откатке. На данный момент убирают аварийный участок восстанавливают а габарит хорошо. горной выработки. Ну, вот ими управляет их непосредственно начальник ПВС, исполняющий обязанности Рабичук Сергей Викторович, угу. планируя все эти работы главным инженером. Да вот надо перекрепить раму, электровозы уже не проходят. Угу. Так что задачи простые, угу. сделать полметра и все. Угу. Так что... Такие. Ну, как э, часто такие задания? Да, вот этот узел как раз 24-й отработал и пошло давление, особенно боковое давление. Угу. И уже электровозы не проходят, а рядом узел перегрузки. Так что прыгаю. Прих... Машу. Если надо, значит надо, а куда денешься? поводу воды. Это бывший отработанный 20-й южный выемочный штрек. Работали ребята в сложных условиях, постоянно в обводненность, выходы воды, разжиженной горной массы. Обусловлено тем, что согласно геологическому разрезу под нами сейчас проходит одна из крупнейших подземных рек, которая тянется за Харьковскую область. То есть в течение... С 2009 года моей работы на шахте номер 8 вода постоянно прибывает с таким вот потоком. Uh -huh. вот. И вот мы сейчас с вами подойдем до 16 Южного, который работать будет в завалах. То есть 20 Южный, 18 Южный, следующий также самый отработанный. Все это будет обусловлено тем, что мы надеемся, что воды не будет, но тоже работают будут в опасных условиях. Какой выход Самое главное, чтобы не было воды, это своевременная очистка трапа трап, э, лотков, водостока. Вот, и работа автоматики насосных установок. Больше с этим проблем нет. Естественно, без охраны труда не происходит приемка ни одного штрека. Все контролировалось, усматривалось, все недостатки выявлялись заблаговременно и устранялись в свою очередь. Для того, чтобы шахта, ш, ну, штрек сдали в эксплуатацию. Что и произошло. Это ш... практически по охране труда не было. Этот штрек как-то отличается? Ну, можно сказать, это один из лучших наших штреков на сегодняшний день. Чистенький, красивый, все здесь соблюдено. Все правила техники безопасности и охраны труда. Был вызов разрушенного горного В свое время Своевременно отреагировали, поставили предохранительную телевизию, запомпонированную поломой. Як показали дальніше наблюдення, це було временне явлення, так і кінця вода. Наша знімальна група знаходиться на 16-му південному вимушеному штрекі. І саме ось цей комбайн зараз запускається у роботу. В принципе, технологии не меняются. А, в принципе, как работали, так и работаем. Давно работали? Ну, вообще уже в МГУКе 19 лет. А в этом забое? Э, в этом а забое неделю работаем. Вторую уже пошла. С оптимизмом? Ну, конечно. Заработать же хочется, как и семьи ждут. Я работал на резке. Здесь легче, чем в проходческой бригаде. А чем легче? То все. Ну, даже взять металлом. Короче, друг другу помогает. Не то, что там именно кто-то должен делать что-то одно, а, ну и как бы в этом скопориться. А там вот нет порожняка. Все, бросил свое, пришел, помогает здесь. Ну, вот так. Взаимопомощь. Да. Новый забой, как он? Отлично. Ну вообще, что можете сказать, чем отличается, что новое? Что ну как, ну все новое, комбайн с ремонта, штрек новенький, высокий, вроде без воды. Что это вы робите? Натягиваем гуску, гуску на комбайне, Леницам. Шо? ну чтобы комбайн ездил. Лучше, да? Ну конечно, без, без гуски, он ехать не будет. А потом как? Все потом. Потом сейчас натянем и... И начинаем работать, mm -hmm. давать труду. Ну, наверное каждый из работников, э, из грозов хочет дать больше. конечно, конечно. если сразу заинтересованы, все заинтересованы в этом. Mm -hmm. чем больше дадим, тем, тем лучше. будете запускать комбайн? обязательно. Да. сколько уже раз запускали комбайн? когда? сегодня? В, в эти смены на этом штреке. ну вот уже два креста mm -hmm. Мы Мы уже работаем, пришли. да, это почти. Уже, уже много. это, это большой плюс. Ну и как видите дальше, как штрек? Думаю, перспектива большая. Угу. Все хорошо на Сейчас мы с вами находимся непосредственно в очистной заходке 16 южного. Как вы обратили внимание, довольно-таки неплохой пласт. Люди работают по технологии селективной выемки руды. Можно обратить внимание на отсыпку пустых пород. Благодаря чему сейчас у нас шахта перевыполняет качественные показатели на шестсотах. С начала месяца и так и держим. Будем разрабатывать мероприятия на повышение работы качества. Можно обратить внимание на то, что очистная бригада старается работать по паспорту, так как находится в опасной зоне. И все равно не ожида... это все может быть неожиданно, так как природные явления и геология предполагает о том, что все может быть. Вот мы с вами находимся, они затя... стараются затягивать, затягивают сплошной, сплош... затяжкой по завальную сторону. Ну, по факту сейчас воды нема, идет обрушение отработанных полосок. Видно, что люди работают, люди стараются. Сейчас мы с вами подойдем на оборудованное новое сопряжение. Готовят уже себе новую очистную заходку. На данный момент занимаются извлечением лежанов, которые используются на повторное использование в проходческую бригаду и также самое им на первые оклады в нише. На данный момент, так как штрек новый, отработают сейчас второе сопряжение. Видно, что начинается горное давление, начинаются движения, по штреку металла, металлоскрепи. Сейчас об этом, о развитии его говорить сложно. Это можно выявить в пятом-шестом сопряжении, когда начнется шаговое обрушение вмещающих пород. Ну, на данный момент довольно-таки все хорошо, все успешно. Есть возможность у ребят заработать деньги. Вот. Но опять же, главное, чтобы не помешала вода, чтобы нам не приходилось все это экстренно уходить от воды и прятаться от нее. Штрек рассчитанный своей мощностью на 80-85 тысяч тонн руды. По планам, по разбивке, можно сказать, что месяцев на 15, но учитывая бригаду Тараса Владимировича, ну, год, год это максимум их работы, потому что постоянно 1000 плюса, 700 плюса, Сидимо швидко, як говорится. Ну, дай Бог, щоб нам этого вистачило, і ребята перейдуть на э, хвостов, главного восточного вентиляційного 26-й. Дай Бог, що ми його с вами попадаємо туди, посмотримо. Є пока где работать, об этом говорив вже не Раз Іван Іванович. Работаем на перспективу. Ось вона, бригада Захарова і Кожин при роботі на новому штрекі, 16-му південному. задачи ну откачать воду угу. в забое и запустить его ну, чтобы да. работали ну, как получается что я работал в смене дежурного следствия а сейчас кому в нарезке и получается что это моя смена ну как бы ну, вместе с ними все знайомы да, да ну а где ваши работы да ну везде тяжело конечно без трудностей не бывает Сейчас мы с вами находимся на подготовительном штреке бригады Черногора Евгения Викторовича. Штрек нарезается благодаря и с помощью хотелось бы отметить начальника шахты Влад Ивана Ивановича. Благодаря ему, благодаря тому, что он доказал о перспективе залежи тут руды. Проходческая бригада работает и в дальнейшем работа шахты также. Увеличивается порядок на год на полтора. Вот. Хотелось бы сказать, что на данный момент проходческая бригада зашла уже за контур рудной залежи. Более 20 метров мы работаем в контуре пустых пород. Пустые породы не подтвердились. На данный момент, по последнему опробированию, качество руды на данном штреке 28-28%. Пласт метр сорок, метр пятьдесят, наблюдается небольшая прослойка, а потом опять пласт. Сейчас готовится проект, дополнение до проекта на проходку 26 северного до 520 пикета. И, конечно, мы надеемся, что Иван Иванович был прав, и 520 метров мы пройдем, и в дальнейшем будем его отрабатывать. Хотелось бы отметить заслуженный труд бригады Черногора, который более 10 дней занимаясь прочими работами, допустим, в марте месяце перекрепив по откатышу 5 метров, оборудов уширения на 16-м южном, под сборочный конвейер, при плане 30 метров они дали 45 метров, то есть... учитывая, что у него недокомплект бригады, три человека находятся в АТО, защищая нашу родину. Есть проблемы, есть нюансы, но их не самоотверженный труд просто говорит о том, что хлопцы молодцы. Это единственная, наверное, бригада в таких условиях дает по 45-50 метров ежемесячно. Ну да, делаем все своими силами, всем, чем можем. Наверное, и с помощью Бога, и с помощью всех ИТР, ребят. Ну не знаю, сам бы я тут, наверное, ничего не сделал бы. В общем, коллектив у нас как, слаженный благодаря, наверное, Виктору Степановичу Сайко, бывший бригадир. Который подобрал, сплотил. Да, который, ну просто эта традиция продолжается, продолжается. Много уже молодежи, ну, ребята себя показали с хорошей стороны. Сейчас мы с вами находимся на сбойке 16-го Южного. По плану горных работ тут планируется установка сборочного конвейера. Бригада лесовика, работающая на 14-м Южном, в июле месяце должна перейти на отработку главного восточного откаточного штрека. Планируется сборка 330 метров конвейера. В данном случае можете обратить на бункер. В дальнейшем тут два забоя будут сыпать на один конвейер. Для этого сделали уширенный бункер. Проходческая бригада подготовила уширение под привод. Ну и планируем после демонтажа 12-го Южного силами бригады Тараса Владимировича Захарова монтаж сборочного и подготовка к монтажу главного восточного откаточного. Хотелось бы обратить ваше внимание на Работу пыли вентиляционной службы, как вы заметили, по 16 южному у нас вентиляция налажена должным образом, рукав новый, поставки новые. За этим всем занимался, контролировал процесс начальник ПВС шахты Рабичук Сергей Викторович. Я думаю, более подробно о своей службе он нам сейчас, расскажет. Хочу сказать, что перед приемкой очистного забоя 16-й Южный выемочный присутствовала комиссия, производственный отдел, охрана труда и ВГСЧ. Как приняли? Значит, обращали внимание на противопожарные, противопожарную безопасность, вот, свежий воздух, пожаротушащие установки огнетушители ящики с песком то есть совместно с охраной труда это все было сделано можно сказать на высшем уровне замечаний э -э, не выявлено хотелось бы добавить что благодаря Владу Ивану Ивановичу у нас коллектив достойный э -э, бригады сплоченные и все стараются работать на все сто. и еще Всем шахтерам, всем подземным группам хочу пожелать, чтобы и шли только вперед, не оглядывались назад. Красиво, гордо, достойно, с оптимизмом и качественно.